Здравствуйте! До связи С, и с вами все Гончарова. Сегодня я на Канарских островах, на острове Ценурифу. Мы сюда приехали отдыхать с моей семьей. И в этом видео я хочу рассказать вам о том, чему может научить нас мам море. Какое вдохновение может оно нам дать. Знаете, когда я еду в какое-нибудь новое место, я всегда ставлю себе цель записать как минимум одно вдохновляющее видео. Увидеть какую-то хорошую иллюстрацию, хорошую метафору, которую я могу применить в своей жизни и записать это на видео для себя, для вас, для того, чтобы привести из нового места вот такие вот интересные воспоминания. Здравствуйте, на связи мы с вами Света Гончарова. Сегодня я на Канарских островах, на острове Тенерифа, и в этом видео я расскажу вам о том, как море может изменить нас мам ежедневным совершением нашей обычной жизни. Когда я еду в новое место, я для себя ставлю цель записать как минимум одно вдохновляющее видео и перевести его для себя и для вас. И вот я всегда, когда приезжаю в новое место, я ищу знаки. Я верю, что в нашем мире невидимой рукой разложено очень много знаков, очень много подсказок, которые могут вдохновить нас, жить правильно, делать правильный выбор и просто жить со страстью и вдохновением. Но Для меня встреча с морем всегда очень необычна. Я очень люблю море. Я всегда жила в Киеве, никогда не жила на море долго, поэтому для меня встреча с морем всегда очень необычная. Я думаю, вы помните мои вдохновляющие видео из Египта, которые я привезла из Закарпатья. Это все были хорошие, интересные уроки, которые были полезны для меня, я верю, для вас. И вот когда я приехала на Тенерифе, увидела замечательный океан. Я все еще море люблю, я не живу, но я живу в Киеве любая встреча с морем для меня очень особенная. И вот я всегда пытаюсь понять, что мне хочется сказать море, что мне хочется сказать замечательное море. И вот я стала ждать, присматриваться для того, чтобы разобраться. И вот я стала ждать, присматриваться, прислушиваться для того, чтобы вынести для себя какой-то вдохновляющий урок. Знаете, что для меня стало самым большим вдохновением в этот раз на море? Море — это непрестанный труженик. И я как Постоянно перекатывает землю, постоянно перекатывает песок, но на минуту не останавливается. Для меня это служит вдохновением к тому, чтобы я тоже не останавливалась, чтобы действовала системно, была упорной и не сдавалась. И вы знаете, вообще формулировка действовать системно я впервые в настоящем услышала у деда этого Он говорит так, что настоящего успеха добьются только те люди, которые действуют системно. Люди, которые изо дня в день идут к своим целям, упорно, как атомный ледоход. И, вы знаете, я начала это применять в своей жизни, то есть идти к своим целям даже маленькими шажками, но ежедневно, делать это регулярно, как море накатывается на берег, перекатывает гальку без остановки. Так и я тоже стараюсь каждый день идти к своим целям, делать маленькие шашки вот именно к этому я хочу вас ободрить. Давайте подумаем, давайте вспомним, где мы с вами сдавались. Очень часто бывает так, что мы хотим, чтобы все было быстро в нашей жизни. Мы хотим быстрых результатов, мы хотим иметь все и сразу. Но я, например, точно, я как женщина очень хочу, чтобы все возникало очень быстро в моей жизни. Но, как говорила Стаб Бендер, быстро только кошки родятся. Поэтому быстро не бывает. Давайте вспомним такую фразу. Все будет, но не сразу. Если мы с вами будем трудиться, если мы с вами будем как море, неустанно, каждый день, системно делать одно и то же, приобретать нужные навыки, для того, чтобы приобрести новую привычку, сколько нужно времени? Нужно 30 дней. Очень часто мамы говорят, вот я уже три дня планирую, пытаюсь записывать, или вот я там уже три дня мою раковину каждый вечер, ну вот не получается у меня, что-то у меня идет не так, я, я, наверное, не могу вообще быть организованной, это вообще не мое. И женщины сдают. Дорогие мои, еще раз, для того, чтобы приобрести привычку, избавиться от плохой привычки, приобрести новую привычку, вам нужно не три дня. Вам нужно 30 дней. Нужно действовать системно, да, как море. Снова и снова, снова и снова повторять одно и то же. И вы знаете, что, чего достигает море? Сейчас я вам покажу. Вы ну, все это видели, да, гальку обычно? Более перекатывает камни и делает их гладкими. Делает их идеально гладкими. Вода камень хочет. На море это видно очень здорово. И вот я хочу, чтобы вы в вашей жизни тоже были такие же настойчивые. Я хочу, чтобы вы тоже, даже если это очень тяжело и очень сложно, вы действовали системно, вы не останавливались. Вы обтачивали острые грани вашей жизни, приводили в порядок вашу жизнь. Но для этого... Очень часто надо потрудиться, да, для хорошей привычки надо 30 дней, чтобы научиться планировать, надо 30 дней. Даже просто научиться записывать свои дела вечно, надо 30 дней. просто научиться содержать в чистоте раковину кухонную, 30 дней вам нужно. Для того, чтобы научиться рано вставать, 30 дней вам нужно. То есть нужно упорство, поэтому не сдавайтесь, действуйте системно, будьте как море которая накатывается снова и снова, продолжает работать каждый день. Делайте маленькие шажки к вашим целям, у вас все получится. Для того, чтобы вам было проще и легче вот с этого видео опять начать новый отчет к порядку вашей жизни, я под этим видео выкладываю две шпаргалки. Одну по системе Play Lady, одну по системе Play Map. Вы скачиваете шпаргалку, распечатываете, выбираете один навык, который поможет вам привести вашу жизнь в порядок. Навык, который больше всего вам нужен. И мы начинаем практиковать этот навык с вами на протяжении 30 дней. Пожалуйста, напишите в комментариях о том, какой навык вы выбрали и что вы хотите практиковать. Мы все вас поддержим. Давайте друг друга поддерживать в том навыке, который мы выбираем. И давайте будем вместе идти к нашим целям. Итак, напоминаем, запоминаем, что мы с вами действуем как море. Мы не останавливаемся, мы действуем системно. Мы достигаем наших целей. И мы не останавливаемся, мы не сдаемся. Я жду вашего выбора который, например, какой навык вы выбираете. Я обязательно вас поддержу, девочки тоже, читательницы вас поддержат. И давайте помнить вот эту замечательную картинку, которую я буду точно помнить с моря, о том, что море никогда не останавливается, вода точит камень. И в нашей жизни то же самое. Все будет, но не сразу, если мы не будем останавливаться, если мы не будем сдаваться, будем идти вперед и как море перекатывать и перекатывать и перекатывать эти камушки нашей жизни. Они отточатся станут гладкими и даже превратятся в песок. Действуйте, у вас все получится. С вами была Светлана Гончарова, на канале Сува. До связи.